Почему люди по ночам скрипят зубами и как от этого избавиться? Скрипуны, ставьте лайк. Это называется бруксизм, когда происходит самопроизвольное сокращение жевательных мышц. В советское время считали, что бруксизм является причиной наличия глистов в организме. Это ерунда. Бруксизм – это психосоматика. Чтобы вылечить бруксизм, нужен комплексный подход. Защитная капа. В момент сжатия челюсти она будет защищать ваши зубы. Укол ботулотоксина в жевательные мышцы. Ботокс. Мышцы будут расслаблены, нагрузка уменьшится в разы. А вообще, причина бруксизма в голове. Если в течение дня вы будете испытывать стрессы и нервничать, ночью он будет проявляться сильнее и агрессивнее. Такие пациенты могут испытывать головные боли, усталость, недосып по утрам. Ну и самое главное, дискомфортное ощущение в области жевательных мышц. При такой симптоматике тянуть не стоит. Быстрее записывайтесь к специалисту.